вода – сама суть того места, откуда она берет свое начало. Чтобы донести до вас чистоту и энергию Алтая, мы черпаем воду из природного источника в заповедном Бару и называем ее в честь места рождения – Завьяловская. В нашей воде сбалансированный минеральный состав и уникальное содержание магния, что поможет вам противостоять стрессам и болезням. Завьяловская – целебная сила алтайской природы.